что там рассказывать? Че ты хочешь узнать? Откуда будешь? Из России. Не, ну я понял, откуда именно? С юга, Таганрог. Понял. Слушай, э, у вас там в Белгороде позавчера, да, дом зарп... точнее, э, часть дома. Ну да, слышал. Что там произошло? Не подскажешь мне? Ну, там всякие у... город. Ну, вот. ну вот... Это... Сейчас с этим, с этим как раз сейчас, ну, вот решается вопрос. Все нормально сейчас будет. Вот здесь я и задаю вопрос, что случилось там? Ну, я же говорю, есть... Ну, вот, Белгород. Я пытаюсь понять с домом, что случилось. Как так случилось, что он разрушился? Ты считал. читал. Я вот даже сейчас читаю и пытаюсь понять. Вот здесь вижу видео. Там ты видел вот это видео? Не, не, я не смотрел видео. Я пытаюсь понять, если это был удар со стороны Украины, почему взрыв, взрывная волна идет в сторону Украины, а не со стороны Украины в другую из, на внешнюю часть? Но это, это ФСБ, ФСБ все взорвало. ФСБ. Ты, ты, я задаю нормальный вопрос. Вот. Я же тебе говорю, это ФСБ взорвало. В 11 часов 21 минуту был прилет. На камере зафиксировано. Давай давай так, чтобы не тратить ни твое, ни мое время. У меня нет какой-то уникальной информации по этому поводу. Че, слушай, вот пытаюсь понять. Общаюсь, общаюсь с россиянами на эту тему, никто не, не, не хочет нормально пообщаться. Вам методичку... Еще... Я тебе сказал, ну ФСБ взорвало... Вам ну, методичку... Че... Методичку еще не завезли или что случилось? Я же тебе говорю, ты... Я тебе говорю, у меня, первое, нет дополнительной информации, второе, я думаю, что это ФСБ. Мне вот просто интересно, чем россияне думают, когда э, кричат, что это Украина обстреляла? Ну, типа, вы вообще когда-то проверяете какую-то информацию? Открыли источники. А зачем нам? Мы просто этот, как бы сразу этот, э, Соловьева смотрим и все, мы ему доверяем, что проверять. Соловьева. Вчера что он вчера сделал? А репостнул. У вас есть такая программа "Стопфей", как то называется? Вот. И они опубликовали э, фейковую новость о том, что придет был в соседнее здание. Позже, когда Соловьев это репостнул, они сразу изменили вот, э, вот этот пост у себя на сайте и вот в телеграм-канале. времени за всем этим следить? И, и сделали другую фотку, что уже прилет, прилет был в другое здание. Я вот сейчас пытаюсь понять, вы вообще как-то да. проверяете? Знаешь, это, знаешь что я поражаюсь? Я поражаюсь, как бы у тебя... ...теряете там вы, с какими-то неимоверными темпами территории... А ты интересуешься нашими новостями. Тебя не интересует, получается, э, жизнь россиян, да? Меня-то интересует. Меня, вы как вы как как, меня удивляет, почему, почему ты... Все говорят, целенаправленно зашел пообщаться на эту тему. Пытаюсь понять, россияне вообще когда-то проверяют какую-то информацию, или они будут все время... ...в телевизоре. Да, мы, мы вот так будем ну, делать. Тогда да. я не удивляюсь, почему ты кричишь там, что Украина. А я удивляюсь, почему ты этим почему? интересуешься. Я понимаешь? Тебе ответил, ну, когда у тебя реальные уже, проблемы в твоей стране, уже тебе а ты ответил. интересуешься нашими Целенаправленно проблемами. зашел пообщаться на тему Белгорода, потому что россияне на этой теме ломают. Методичку селик да, они подвезли, да. И никто не может Очень объяснить. У нас есть. Никто не, говорим. Да. Никто не может не объяснить, почему взрывная волна была не со стороны Украины, а со стороны Российской ну, я же Федерации. Я ну ФСБ взорвала. ну что ты... ты Ты вот задаешь мне вопрос, я почему говорю, я ну, не все, интересуюсь. Ну, все, ну, ФСБ взорвала. что дальше? Как бы ну ты дальше будешь ну то же самое по кругу Да, но Если у тебя есть вопросы, задавай свои тогда вопросы. Так я ж тебе задаю вопросы, как бы так вопрос, ты Так мы можем переключиться, Почему? потому что... Можем переключиться. Ты, ну, типа, меня я тоже не... Ты переключаешься. У меня есть и вопрос, ты мне не отвечаешь. Если не будешь отвечать, конечно, я тебя переключу. Так я ж тебе уже отвеч... Отвеч... отвечал на твой вопрос. Я зашел сегодня в чат-рулетку, mm -hmm. целенаправленно пообщался... Я не спрашивал, зачем ты зашел в чат-рулетку. На я тему не... я не спрашивал Белгорода, а точнее на тему взрыва вот этого здания. Вопрос, потому а что. Ты, уже шел, За ты сейчас еще дня. что ли раз не ощущение? Ты еще ответил. раз про где-город будешь говорить, я, я тебя просто, тебе просто ну, на ты меня еще вопросы какие-то у тебя есть? Как ты думаешь, сколько у вас городов останется, областей? Все как были, так и останутся. В смысле, как были? Ну, все. Какие, те, какие которые, у вас были? Все те, которые были, все те, которые у нас в Конституции, все и останутся. А на чем основывается твое мнение, да, на, кроме веры? На основании международного договора между Российской Федерацией и Украиной 2004 года. Договор, который по сегодняшний день имеет статус действующий. Вот. Российская Федерация и Украина ну. признают границы. Все там написано. Да. Слушай, а подожди, а как, а как быть с тем, что у нас в Конституции прописано как минимум несколько ваших городов? Наша Конституция. Конституция это основной закон, который полностью... Ну, при, при превосходит по своей юридической силе вообще все остальные, понимаешь? Ты, вот мощнее Конституции ничего нет. Ты правильно сказал. У вас в Конституции прописаны наши города. Mm -hmm. Вот если вы чего? Как вписали, так и выпишите. Это наши города. Это нет, в даже... Конституции мы, мы не будем. Ты это даже. Ты это даже. даже... Насправе чего складывается твое да, Слушай, ну Херсон у вас тоже в Конституции. Успокойся. Да, не... так он и будет. Никто, он и не будет. Обре... Никто не обращает внимания на то, что вы вписали в Конституцию. Забей. Так самое главное, что мы обращаем. Просто ты говоришь, ну, я тебе задаю вопрос, на основе чего ты думаешь, что вы вернете ваши, как вы думаете, города? На основе чего? Потому что это наши города, и мы их будем возвращать. Нас там ждут люди. Такими средствами? Те люди, которые не уехали, не по Конец вас ждут. вас ждут. Те люди, которые не уехали, они по сегодняшней день ждут. Если тебя интересует, кто ждет, я тебе отвечаю очень просто. Открываешь группу под названием Кремский. Этой группой управляет ваше ФСБ, и смотришь, как ежедневно у вас на территории Автономной Республики Крым российские ФСБ ежедневно десятки человек задерживают за то, что они где-то там написали, что они поддерживают. Смотри, если ты задал мне вопрос, не перебивай. Я закончу и будешь говорить. Я тебе отвечаю, ждут ли люди или нет. Ответ очень простой. Телеграм-группа Крымский смотришь, скольких людей задержали за проукраинскую позицию. Все, люди ждут. Осталось, вот все, что осталось, это освободить людей от русских. И все, можешь говорить. Если человек в день берут, если человек в день, допустим, я тебе верю, в год там 365 умножаем на 10, это 3600 человек в день, ой, в год. Население Крыма 2 миллиона. Умножь это еще раз на 10, вот, э, рассчитай средний процент тех людей, которые готовы открыто где-то что-то писать, и все. И ты будешь очень прекрасно знать, сколько людей задержали и сколько людей еще остается. То есть, ну, типа, средний процент от населения возьми и ты узнаешь. Я тебе говорю о тех людях, которые нас заждут. Те люди, которые не ждут Украину, у них есть возможность. Вот они понаехали, начиная с 2014 года, они так же самое и уедут. Им никто не будет запрещать вот, брать чемоданы в руки и на вокзал в Москву. Это их выбор. Ты был, а ты был хоть раз в Крыму? Да, был четыре раза. И как вот ты там видел людей, общался с ними? Вот я просто там был, как бы у кого не спрашивал, вот вообще, знаешь, у всех, вот просто я много людей спрашивал, мне интересно было, особенно поначалу, вот как вы там относитесь, все, все люди, понимаешь, ну просто повально, как бы они говорят, блин, это так здорово, мы ждали, мы рады, понимаешь, люди счастливы, люди радуются. Там, если вы попытаетесь в Крым, там, если, не дай бог, когда-нибудь вы там что-то где-то как-то попробуете, у вас будет отвечаю тебе на твой вопрос. То же самое говорили о Херсоне, что вас в Херсоне никто не ждет, вас там будут просто с каждых окон и так далее. А позже ты смотришь такое видео. Конец февраля, начало марта 2022 год. Люди встречают вашу армию с черными Еще в течение трех месяцев люди выходят на митинги. Вот. После чего эти люди начинают проп... Некоторых посадили. Освобождается город Херсон, и украинских военнослужащих встречаются с цветами. Люди плачут с радости, вот, что вернулись их защитники. То же самое, та же самая картинка будет и с Донецком, и Луганском, из всей территории Автономной Республики Крым. Вот. Если ты не веришь, дождись. Вот. Если у тебя нужна аналогия, смотришь, как в Херсоне освобождали, и все. Так, что освобождали там, блин, людей, ну, как бы полностью все люди уехали, основная часть в Россию, там другая часть куда-то дальше в Украину, там людей, в принципе, нет. Да, в принципе, вот слушай, вот это я не, не, вот это я не впервые слышу, что весь Херсон выехал. Мне просто интересует, а вот эти там 100, сто, сто, сколько там, 170 тысяч человек, которые сейчас проживают в Херсоне, а как они назад вернулись? Из России вернулись обратно в Херсон? Я же тебе говорю, ну, ты веришь, что там 170 тысяч человек? Ты да, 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 верю, потому что туда ежедневно приезжают волонтеры, приезжают туда разные блогеры, которые снимают улицы. Люди ездят, люди работают, вот, ходят в школы. Да, там есть проблема, потому что с другого берега россии с артиллерии город. Да, это никто не отрицает, это сложно жить. Да, много людей туда еще не вернулись, потому что ну, люди боятся. Это их личная жизнь. Но люди продолжают жить. Вот. Куда бы Украина не вернулась на своих территориях, их будут встречать с цветами. Блин, слушай, чувак, блин, я не знаю, ты хоть вот сам понимаешь, что твоей стране уже просто есть, Понимаешь, но... Она уже ни при каких раскладах вот вообще ну, не вы***. Ну, та часть, которая будет не под Россией, то есть та оставшаяся часть, которая под Россией будет, там все нормально будет. Э, смотри, я вот это слышу, что там вот твоего государства там нету или не будет, я это уже слышу третий год. Это даже, слушай, неинтересно. Ну, типа, ну это уже даже никто не обращает внимания. Вот, ну, украинцам настолько на... мнение россиян, что типа, ну, любой такой вброс, типа, он даже не интересует. Ну, куда? Ну, вы стоите, смотри, в Донецкой области... Часов Яр, маленький 17-тысячный городок. Вы там стоите третий год, Ну, никто ваши слова уже всерьез не воспринимает. Есть укрепрайоны большущие. Вот, они предназначены для сдержания российской на... И они предназначены для того, чтобы побольше... Уб... Вот. ВСУ будут отходить до тех пор, пока не делать. Де Когда у вас будет проблемы, просто пойдет нормальное наступление. И все. Ну, типа, это логика. Смотри, ВСУ могли бы давным-давно пойти и занять 18 сел, сел в серой зоне в э, Брянской, Курской и Белгородской области. Просто зайти и сказать, мы захватили 18 населенных пунктов. Это не нужно нам, на вашей территории не... Вот, И вот зашли в Харьковскую область, да, несколько э, минут, о, минут, несколько дней назад заняли вот эту серую зону. Это даже никто не отрицает, потому что никто не строил на границе. Опорную линию. Так же само, как и Российская Федерация. Она не строила опорную линию на границе. Она ее построила там в 7 километрах, если не ошибаюсь. А зубы дракона Гладкого, зубы, Белго, зубы белгорода да, да, как называют они, за 186 миллионов рублей, были построены на границе с Украиной. Ну, просто их ночью приехали, и понабросали. Их даже никто не заметил. Ну, ты сам видел, что в Белгородскую область заходили э, россияне, да, Свобода, Россия, Легион, и занимали себе спокойно разные населенные пункты. Я тебе ответил на твой вопрос, который тебя интересовал. Все. Нет, так я говорю, слушай, а как там даже ваши все, смотри, я просто читаю ваши СМИ, ваши там все охуенно начинают друг друга грызть, ваши же, и вся мировая общественность, то есть, ну, пишут про то, что... Туда делись эти деньги, понимаешь? Это ж не российские, не Russia Today, вот ваши каналы и западные каналы. Они все пишут, что это был понимаешь где? тем, что никто не ожидал, что да блин, вот просто читай BBC, я вот, вот буквально Б... до этого после читал Вот, где, назад был... читала... вот где? А? где? BBC, ну вот BBC, если такое... ты, мой. убиваешь... ты говоришь, BBC. Ты говоришь: BBC написало, что был. Ну, это моя интерпретация, чтобы коротко передать суть. О, ну, чем, этом. о чем ты говоришь? О том, что были выделены огромные деньги, которые полностью не достигли назначения. И то, что русские зашли, вот эти вот все, а, буквально, как у них написано, русские зашли пешком. Это вот, это вот букв ну, дословный текст. Так я же тебе отвечаю, что оборонительная линия находится в 15 километрах от границы. А, а почему он Федерал? удивляется этому? Как бы. для них вот это не очевидно, смотри, когда российская пропаганда начала вот эта пропаг... вот пропаганда начали раскачивать, что якобы нету опорной линии в Харьковской области. Военнослужащие, которые находятся на первой оборонительной линии в 10 там, или 15 километрах от границы с Российской Федерацией, записали полностью видео. Вот что все есть, все готово. Все то, что происходит перед первой оборонительной линией, это наша артиллерия, это наши штурмовые бригады, плюс дополнительно беспилотник. И просто у... вашу пехоту. Я согласен с тобой. Вы не поехали большищ... большущим количеством техники, потому что, типа, это бессмысленно. Она была бы у Вы сейчас там бегаете в лесопросадках, вас ищут. Но если тебя не интересует вопрос, ты говоришь, мы зашли пешком. Посмотри, э, вчера, как вот такие, э, как ты говоришь, зашли пешком 22 человека, спрятались в дом, вот, а в этот дом залетел То есть, знаешь, я тебе говорю, в серой зоне наши беспилотники ищут и они Так а почему BBC пишет, что это провал, что это вообще крах, что это воровство? Почему они про это пишут? Почему они про это пишут? Почему их это удивляет? Давай Очень я найду эту новость. Най деньги. Давай я найду эту новость. Что мне вписать? Напиши <связь> <связь> BBC там просто про Харьков. BBC даже в смысле про Харьков. Я мне правильно вписать? Ты Ну шчитал? просто, ну, вот, заходи на BBC, не знаю там на главный сайт и просто, ну вот ищи <связь> эту новость про <связь> наступление там русских на Харьков. <связь> Читай давай. статью. Россияне наступают на Харьков. BBC. Не, вот заходи просто, ну на главный сайт BBC и читай. Харьков, BBC. Смотрим. Да. Почему они попытка э -э российских войск, попытка. войск прорваться в Харьковской области провалилась? О. BBC. Больше. Так. Это какой как, год? 2000, как армия российской был? как армии российской. Э -э позавчера. Вчера, как армия Российской Федерации удалось за села в серой зоне? И комментарий военная область, даже администрация Харьковской области дает репортерам BBC комментарий, почему там не находились в ВСУ. А да. еще, да. может, этого почитать? Да. Прикольный чувак такой, давай. этот Юлиан Ребер. Я, такой. Пытаюсь, по... я пытаюсь понять, где мне вот это найти. Слушай, ну давай я тебе конкретно сейчас название давай. статьи найду, если. Давай, как давай. Так. много новостей пролистал да в истории можешь посмотреть ты же смотрел недавно то есть в истории да как... да да сейчас идем да мы все найдем mm -hmm. О, нашел, короче, ну, немножко не то, но другое. Это Нью-Йорк ну, Таймс. Ну, давай, ну, что там Нью-Йорк Таймс пишет? Нью-Йорк вот. Таймс пишет. Буданов прогнозирует наступление России в направлении Сум. Да, я сюда, жду, когда и ты тут... мне покажешь по поводу BBC, Харьков и разворовали не ту линии. линию. Да, ну давай, ладно, если ты хочешь, я могу сейчас поискать. Так я же это и ждал, зачем мне Буданов интервью суммы, это я уже видел. Сейчас. Сейчас да мы найдем. Я тебе даже могу, могу дать маленькую подсказку. Да. Что есть лишь информация о том, что возле границы Российской Федерации лежат бетонные большущее количество бетонных ограждений, которые не были поставлены. Да, ну вот это тоже, да, тоже видел. Это. Только эта информация сегодняшнего дня. Вот ее процитировали уже и сказали, что не могли построить там нормальные фортификационные оборонительную, нормальную а, фортификационную и да? оборонную линию, потому что все время были под и обс... отошли на другие позиции. Да, это, это, а еще а что, было... А что они без это было еще полтора-два года назад. А я жду, когда ты мне найдешь вот эту информацию свою. Да, сейчас я, я стараюсь. Так. Так, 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 так. То есть ты думаешь, ну вот то, что э, я сказал про то, что BBC пишут, что русские зашли пешком, как бы, что это неправда, типа, да? не, ну вот именно не, это не, вот, мы э... Ты же мне говорил о том, что полностью разворовали деньги, вот, и нету фортификационной но и защиты. Твои слова. Ну, смысл в этом, да, смысл не, в этом. смысл в том, мы что... там полностью разворовали, понятно дело, и не, не будет писать, там да, полностью слушай. разворовали. Нет, мы с тобой, там не написано. Мы с тобой обсуждали тему, что вы пешком зашли, я это подтвердил и сказал да, тебе, да, что... Да, да, вот... сейчас это пошли, да, сейчас беспилотниками. Ты мне найди ту информацию, о которой, о которой ты мне говорил и сказал, что сейчас найдешь. Ну, про то, что пешком зашли, а да, что, сейчас, конечно, это, это я точно найду. А? Одна минута, пошел. Я дольше ждать не буду, чтобы ты там сидел и искал мне полвечера информацию, которую ты не можешь найти. Нет, ну, я хочешь, не жди. Я тебе говорю, про то, что вот русские зашли пешком, это я точно найду. Еще Но раз мне говорю, не нужно... нужно спрыгивать на другую тему. Тему, что вы так зашли я пешком, спрыгиваю. я уже с тобой обсудил. Я тебе сказал, сейчас да. идет за... Сейчас жду, смотри, ну, осталось у тебя сколько еще секунд? Да, слушай, ну мне, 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 честно говоря, сколько там, ну ты мне даешь, ты как наверное, вообще... Я думаю, что ты уже и забыл, что ты искал, вот серьезно. Нет, почему, я не забыл. Ну так найди мне, у тебя еще есть 15 секунд. Слушай, ну ты мне что такие условия ставишь, ты кто такой вообще? Все, мы, я заканчиваю разговор, потому что ты, ты даже не помнишь, что ты начал искать, да.